Азов під час СПА мандрівки йтиметься про догляд за руками та ніжками навесні. Чого потребує шкіряний покрив рук і ніг живлення чи зволоження? Як боротися із віковими змінами шкіри? Якими є модні тенденції у декоруванні нігтів цієї весни? Відповіді на ці запитання звучатимуть із вуст фахівців салону СПА райський уголок». Говорят, что кожа рук чаще всего выдает возраст женщины. И не только возраст, но и состояние здоровья всего организма в целом. Поэтому в весенний период особенно нужен дополнительный уход за кожей наших рук. Прежде всего необходимо добавить витаминный и минеральный комплекс в рацион питания любого человека, женщины, мужчины, ребенка питьевой режим. Обязательно вода в достаточном количестве увлажняет изнутри кожу, ноготочки. Кожа светится, ногти здоровые, эластичные, увлажненные. Далее весной необходимо обязательно увлажнять кожу рук. Моем ручки нежными щадящими средствами, мягкими гелями и кремами. Тщательно вытираем кожу не растягивая, а промакивая легкими, мягкими движениями, чтобы не растягивать кожу и сохранять ручки аккуратными и нежными. У мастеров маникюру и снуть профессийные тайны догляду за шкирой рук. При любых хозяйственных делах обязательно одеваем рукавички. То ли мы это делаем дома, либо же на улице, в саду вот, для цветов. Что необходимо, есть маленькие секреты. Берем хлопковые рукавички и резиновые. Наносим на руки питательный или увлажняющий крем, в зависимости от ваших желаний. Одеваем хлопковые рукавички, а потом резиновые. И после выполнения работ ваши руки остаются как будто бы бархатные, увлажненные и красивые. Важливое значение у догляде за шкиру и рук мая этап зволожения. Пеленки и скрабы для рук в весенний период полностью противопоказаны, в отличие от кожи лица. Почему? Потому что ручки больше страдают, подвергаются внешним воздействиям, механическим, и вы должны ухаживать более мягко и щадяще за ними. Руки, візитівка кожної жінки та чоловіка, доглянуті нігті та достатньо зволожена шкіра це комфорт, престиж, почуття впевненості у собі. А ще це аксіома догляду за руками як влітку, так і взимку. Адже незважаючи на пору року, шкіра рук потребує адекватного догляду. Сьогодні можна з сувіреності сказати, що что... В формировании образа целостного руки играют очень немаловажную роль. Для полной гармонии и кожа рук, и ноготки должны быть очень аккуратны, подстрижены, форма. Более того, благодаря прогрессу и современным технологиям мы можем добиться идеального результата, получить красивый маникюр, уверенность и успех. Все знают, что руки являются настоящей визитной карточкой любого человека, как женщины, так и мужчины. Именно поэтому очень важен полноценный, э, систематичный уход за руками. Э, ведь все знают, что руки, как и лицо, никуда не спрячешь. Маникюр считается одним из критериев аккуратности, гигиеничности и чистоты человека. Поэтому, если у вас будут ухоженные руки, вы всегда будете успешны, уверены, не будете комплексовать в любых ситуациях. Основою будь-якого манікюру є чистота, гігієнічність, акуратно підпилені ноготочки. Аби ваші руки повсякчас були доглянутими, а манікюр вишуканим та неповторним, салон-спа «Райський уголок» пропонує до ваших послуг такі різновиди манікюру. Ми маємо класичний манікюр, апаратний манікюр, повністю травматичний, не порушуючи кожу рук. Благодаря вібрації зробляється кровообращення, Совершенно безопасный, подходит для сухой, чувствительной, нежной кожи. Также мы имеем европейский маникюр, который используется для очень нежной, чувствительной кутикулы и тонкой кожи рук. Не используются режущие инструменты, и он тоже получается совершенно травматичный. Помимо этих маникюров у нас в салоне есть японский маникюр. Целая комплексная система посвящена нашим рукам. Она заботится как о коже рук, так и о ваших ноготочках. Поэтому, если вы имеете очень плотные ноготки, но хрупкие, в весенний период это достаточно часто встречается, японский маникюр поможет сделать их более эластичными, красивыми, здоровый цвет ногтя придается и также увлажнить кожу рук напитать ее полезными веществами. Помимо этих маникюров, у нас в салоне есть спа-маникюр, целая тоже комплексная система. В нее входит как чистка рук, так и уход за кожей руками, рук, увлажнение, питание, скрабы, маски, термоактивный уход, множество кремов, лосьонов, полный уход комплексный для ваших рук. СПА-процедуры завдяки глубокому зволоженню Роблят шкіру больше эластичную Маникюр, зазначают мастеры салону СПА Потребно робити систематично Приблизительно, чтобы составить такой график Необходимо женщинам делать процедуру раз в две недельки Мужчинам раз в 21 день и детям с 14 лет один раз в месяц Помимо этого, необходимо женщинам ежедневно и мужчинам и деткам утром и вечером увлажнять кутикулу маслом и увлажнять кожу рук кремом или лосьоном. Женщинам, всем мужчинам, детям раз в недельку делать гигиенический подпил ноготков и, как я уже ранее сказала, проходить процедуру в салоне у профессионала делать гигиеническую чистку ручек. Не только женщины имеют право на ухоженные руки. Маникюр для мужчин становится из экстравагантной процедуры, постепенно переходит в привычную для нас, и это правильно. В самом деле руки мужчины тоже заслуживают достойного внимания и ухода, так как спортзал, бассейн и сушивают, истощают кожу рук, мазорки. Здесь, в салоне, мы им должны уходить. Делаем должный уход, увлажняем, чистим мозоли, убираем длину, справляемся с трещинами возле ноготочков, помогаем и делаем их ухоженными. В нашем салоне также есть детские маникюры. В нем мы используем специальные масла и апельсиновые палочки. Деткам здесь будет уютно, хорошо, они не боятся, нет режущих инструментов, и поэтому их ручки тоже будут ухоженные. Під час проведення процедури манікюру у салоні СПА «Райський уголок» майстер надає перевагу тільки перевіреним косметичним брендам. До всього моделювання і нарощування нігтів цьогоріч взяло на озброєння природню красу. Моделювання і нарощування нігтів на сьогоднішній день переходять на другу стадію. Уже ні длинних, неопрятних, прятних нарощених нагадків. Зараз ми переходимо на стадію і натуральності. нежные, тоненькие, э, очень эластичные природные формы ногти, которые не должны даже на чуть-чуть быть похожи на что-то неестественное. Поэтому в наращивании мы э, используем самые высшие технологии, лучшие гели и э, делаем все очень естественно и природно. Короткая длина, природная форма. Тепер звернімося до модних тенденцій. Які кольори є трендовими цієї весни? У салоні СПА райський уголок переконують, що пастельні. Тенденція весна 2013. В моді і пастельність. Природні нежні відтінки нежно вілове, біжеве, кремові, персикові, цвіти моря, фісташкове. Все оттенки пастели в самом пике и разгаре. Мы комбинируем разные цвета, делаем на них абстрактные, необычные рисунки на нескольких ноготочках, просто как изюминка. Далее белый цвет становится на пик популярности весной 2013 года. Ведь белый цвет – это цвет нежности, чистоты, подходит к любой коже рук, к любому цвету кожи рук и делает всегда свежей и ухоженной внешность. Французский маникюр как классика, которую мы видим на показах у Шанель и у Виктории Бекхэм, так и нестандартный и креативный, сочетая разные яркие цвета, либо же совершенно диковинные формы в френче. Лунный маникюр продолжает завоевывать рынок, но сейчас мы его делаем немножечко иным. Мы его делаем с прозрачной основой у кутикулы, и тогда при отрастании он выглядит очень аккуратно и необычно. И вы можете целых 10-15 дней пробыть в отпуске и быть с красивыми руками. Яркие оттенки, сочные, фуксия, персик, оранжевый, розовый, красный. Все, что вам нравится, яркие цвета продолжают быть на пике. Принты полоски клетки, зебра, кракелюр, все, что хочется под разные варианты одежды, чтобы сочеталось, гармонировало, будет очень красиво и удачно смотреться на ваших ручках. И последний вид маникюра в художественной росписи это деграде омбре. Разные дизайнеры используют сейчас в тканях, в своих э, стилях переходы цвета. Поэтому и на ручках, на ноготках мы тоже стараемся сделать необычные повторы для того, чтобы они красиво гармонировали с вашим нарядом. Далее мова пиде про педикюр. Педикюр – это такой же уход за телом, как и все остальное. То есть мы ухаживаем за телом массажами, обертыванием, скрабированием, обновляем кожу, ухаживаем за лицом, питаем масками, увлажняем кремами и так далее. Уход за ногами ⁇ это точно такой же уход, точно настолько же необходим, как и все остальные уходы. Зачастую почему-то забываем ухаживать за ногами, считаем, что это не так необходимо, что как-то потом и так далее. На самом деле ноги за день, а тем более за всю жизнь испытывают огромнейшую нагрузку. Они носят наш вес тела, всю нашу жизнь претерпевают разные э, неудобства в неудобной обуви, э, в неправильно подобранной, э, при перепаде температурных каких-то режимов, там, смена времен года и так далее, при опять же каких-то нагрузках физических, спортивных э, и, и так далее. Поэтому обязательно нужно ухаживать за ножками, ухаживать за стопой, ухаживать за пальчиками. Сама процедура аппаратного педикюра полягает в аккуратной обработке оруговилых делянок шкиры за допомогою шлифования насадок разного диаметру. Педикюр это не только уход за ногтями, как считают многие мужчины, что это только как бы баловство э, прекрасных дам. На самом деле это гигиеническая процедура, которая нужна обеим полам. Она нужна и можно так сказать и подросткам. То есть абсолютно всем, кто э, ведет активный и даже неактивный образ жизни. Педикюр также показан и людям с диабетической стопой. Он просто необходим в данном случае. То есть это это как бы процедура профилактического такого вот направленности в том плане, что нужно сначала предупредить как бы развивающиеся проблемы, которые зачастую сопровождают сахарный диабет, чем потом уже лечить те неприятные последствия, которые наступают. Однозначно, педикюр ⁇ это в первую очередь гигиеническая процедура, которая показана абсолютно всем, независимо от пола и независимо от времени года. Головною особливістю апаратного педикюру є те, що стопа не піддається попередньому розпарюванню у воді. До всього апаратний педикюр також допомагає відновити нігтьові пластини та бореться із їх потовщенням. патологии берет свое начало в Германии. Это, скажем так, процедура э, не просто ухода, а медицинского медицинской направленности, которая позволяет решать абсолютно разные всевозможные проблемы, которые возникают на ногах вследствие тех или иных причин. Оператный педикюр — это атравматичный педикюр. Он полностью исключает э, такие негативные последствия, как порезы, царапины какие-то, то есть э, и ни в коем случае и нет никакой вероятности заражения какими-либо бактериями, микробами, потому что все делается одноразовым материалом. Э -э, применяются фрезы разной абразивности, э -э, разные насадки, которые позволяют даже сложные, э -э, очень труднодоступные места обрабатывать, что абсолютно недопустимо в классическом обрезном педикюре. И в зависимости от толщины кожи, от ее грубости, от чувствительности кожи, опять же мы выбираем э -э, насадки, по тому или иному типу для каждого индивидуально. Соответственно, за счет этого мы можем делать педикюр абсолютно безболезненным и очень приятной процедурой. Такой вот релакс по процедуре. Еще один момент плюса аппаратного педикюра: это то, что во время этой процедуры происходит рефлекторный массаж стоп. То есть, обрабатывая стопы фрезами, мы воздействуем на массу тех рефлекторных точек, которые находятся на стопе, о которых мы все знаем, которые взаимосвязаны с другими органами. Естественно, это опять же идет стимуляция здоровья, здоровья этих органов, опять же стимуляция этих активных куточек приводит к тому, что мы работаем на здоровье всего организма в целом. Плюс аппаратного педикюра еще в том, что мы работаем без воды, то есть размягчается загрубелая кожа на стопах с помощью специальных размягчителей, которые в составе в своем содержат ночевину, и за счет этого происходит абсолютное, как бы, размягчение только рогового слоя, не затрагивая молодую кожу. Соответственно, когда мы обрабатываем уже размягченную загрубевшую кожу, мы не затрагиваем молодую кожу, которая находится под роговым слоем. Соответственно, мы не травмируем. Соответственно, после этого комфортно э, уходить, э, ходить и как бы время от педикюра к педикюру продлевается, потому что мы не травмируем кожу, а э, как известно э, роговой слой утолщается на стопе, это самый толстый слой кожи как бы вообще на всем теле на стопе э, и утолщается он в тех участках максимально сильно, на которых идет давление, поэтому вот э, вес нашего тела давит как бы на стопы Соответственно, здесь кожа будет самая плотная. Соответственно, если ее максимально снять, что происходит в классическом педикюре, соответственно, и нарастать будет больше. Соответственно, кожа будет больно, на стопу будет становиться больно. И последующие движения могут даже приводить к трещинам, к таким вот неприятным последствиям. Поэтому аппаратный педикюр – это щадящая обработка, но в то же время без вреда здоровью. И убирается только именно мертвый слой клеток, не затрагивая здоровую кожу. Косметика для догляду за ногами Геволь. Виробник Німеччина. Призначення профілактика та лікування захворювань шкіри ніг. Склад, натуральні екстракти цілющих рослин, олія авокадо, зародки пшениці та ланолін. Протипоказання та побічні ефекти відсутні. После аппаратного педикюру очень важно доглядать за ступнями и танектями у домашних умовах. Процедуры педикюра в салоне, они будут нужны приблизительно раз в три недели в месяц, это в принципе индивидуально, но в среднем как бы, не реже чем раз в месяц. При условии ежедневного домашнего ухода за ножками. То есть мы ухаживаем за лицом, мы ухаживаем за, дел, за телом, соответственно, точно так же нужно ежедневно ухаживать и за ногами. Опять же, по проблеме... По вопросу или же как бы кому что нужно у кого какой вопрос и кому с чем нужно бороться э, хочется напомнить что всегда нужно ухаживать за ножками с профилактической целью не дожидаясь пока появятся какие-то проблемы какие-то вопросы натоптыши трещины и так далее вросшие ногти Поэтому э, компания Геволь, на которой мы работаем в нашем салоне, это немецкая марка, э, которая существует уже более 100 лет э, на рынке. Она предлагает средства как профилактические ежедневные для ухода за ножками, так и уже решение определенных проблем. Поэтому желательно ежедневно использовать профилактические средства. Но ну, а если уже какие-то проблемы появляются, то, соответственно, пользоваться теми средствами, которые решают непосредственно данную проблему. Э, средства есть и и для повышенной потливости ножек, что зачастую очень часто встречается в закрытой обуви как бы у людей, которые ведут активный образ жизни, для холодных ножек, которые тоже вот как бы в силу уменьшения или нарушения кровообращения тоже возникает такая проблема неприятная. То есть на каждый вопрос есть отдельное средство. Также куча средств, которые позволяют ухаживать за кожей пальцев, за промежутками между пальчиками, тоже труднодоступные места, в которых, как правило, появляются бактерии и как бы способности способствует развитию таких неприятностей, как грибковое поражение, которое, опять же, зачастую э, усиливается в силу снижения иммунитета или там смены обуви, или каких-то вот таких вот, э, вот переход с зимней обуви на весну, тоже обувь тесно, обувь новая, вот как бы снизился иммунитет, и грибковое поражение могут иметь место. Людей, э, которые занимаются активным образом жизни, это посещающих бассейн, спортзалы, закрытая обувь, спортивная, тоже есть пудры, есть дезодоранты, есть средства противогрибковые средства профилактические. То есть масса-масса средств и также для диабетиков, для людей, у которых нарушена уже трофика тканей конечностей, тоже есть специальные средства, которые решают эти вопросы. Видновать и поддерживать молодость и здоровье ваших рук и ніжок вам помогут салонные процедуры та регулярный и ретельный домашний догляд. Відомий український дизайнер пропонує модницям одяг сучасної жительки урбаністичного мегаполісу. Переважають яскраві жовто-гарячі, помаранчеві та лососеві тони, блейзери, комбінезони, фірмові танівські сукні і костюми із жакетами-трансформерами. У одязі від Андре Тана ви будете найяскравішою на будь-якому святковому заході. Не варто також забувати про аксесуари. Яскраві та ефектні вони виокремлять вас із натовпу та підкреслюють След ваш оригинальный стиль.